Смотрите, значит, в квартале выступление Путина в колонном зале. Так, все, без пафоса там, конечно. Не так, как у Пшонки, скромнее. Да, и там Владимир Владимирович, значит, сказал такую фразу, вот она запомнилась, легла в душу, прям запала. Киев – мать городов русских. Мать твою городов русских. И поэтому у меня сейчас вопрос к россиянам. Детки. Детоньки вы наши. А что ж тогда вы про мамку? В новостях всякие гадости рассказывают. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Про мамочку родную. Говорите, что она без вас деточек не проживет. По миру пойдет. Да она рада уже по миру пойти. Только без вас. И что, это нормальные дети? Нормальные дети хотят жить без мамы. Нет, вам надо у нас в квартире. Еще и комнату отжали недавно. С видом на море. А мамка независимая, понятно. Мамка, может быть, себе ухажера нашла? Европейца. Богатого. А вы хотите, чтобы с вами и с ним не такая мамка? Она не гулящая. Она верная. Пойдет с тем, у кого денег больше. Потому что мамка умная. И потом хватит травить мамку, ясно? Ты тоже, доченька, Россиюшка. Как с Путиным жила, мамка слова не сказала. Хотя надо было. Потом за Диму замуж вышла, а продолжала с Путиным жить. Мама молчок. Ясно? А тут на тебе, боже мой. А мамка к тебе со всей душой. Мамка тебе и молочко, и конфеты. Ты нос воротишь. Некрасиво. А мамке про тебя ничего не надо. Только тепло. Газ. Дешевый. Не надо, дорогой, мама непривередливая. А главное, мамка сама виновата, говорит Дотя. А? Мамка сама виновата, такой договор подписала. Просто вопрос. А кто с мамой договора подписывал? Вообще-то, это же мама. Да. И потом, значит, здоровая стала такая. Территория больше всех. Дилда ты. Да. А корабли, кроме как у мамы, поставить негде, да?